этого видео показать, как они выглядят спустя 4000 гектар Итак, всем привет! С вами команда компании Аверса. Меня зовут Евгений. Приехали в хозяйство Холдинга Кернам. Ранее. вы или может быть видео как мы устанавливали им очистители ряда на селку джандир дб 74 55 кинза 3700 сейчас поснимаем для вас э, их в работе покажем их поближе чтобы вы посмотрели цель этого видео показать как они выглядят спустя 4000 гектаров говорят плохая сталь срабатывает гнется мнется тот кто экономит покупает конечно же плохую сталь мы не заинтересованы на том чтобы экономить мы заинтересованы на том чтобы на том чтобы сделать максимально качественно для вас э, наш продукт который мы производим чтобы вы им работали работали долго и кпд его было максимум сколько столько сколько можно по максимуму вот. Сейчас посмотрим, покажем поближе. Как вам видно, поле практически с минимальными пожневными остатками, вообще прям мало-мало. Поэтому стоят очистители буквально только на 2 сантиметра. Вот следы от прикатывающих колес. Вот если присмотреться, опять же, -таки они на минимум стоят. Срабатывает очиститель ряда. У них в том случае, где нагорнуло там землю, да, допустим, или пошивными остатками куча вот как тут а, например тут, тут просто бугор такой земли был вот очиститель ряда прошелся чуть раза раза греб помогает селке равномерно делать посел вот кто внимательно следил за нашим каналом Показывали, как мы в карнели устанавливали очистители ряда на Жундир ДБ-74. Вот, собственно, они спустя около 4000 гектар. Сеялка проходит в сезон, у них, я говорил, около 6. Вот, выработка, то, что я говорил. стали сделана специально таким образом, что они всегда будут острые. Всегда. Сама затачивается. их и не съела толком. как были большие, такие остались. 2 сантиметра стоит, два сантиметра. Кто смотрит себе или присматривает на будущее очистители ряда, я всегда говорю, выбирайте их очень грамотно. Покупайте либо у проверенных, у надежных э, производителей, либо оригинальные. Э, компания такая, как Агрохолдинг Кернэм, выбирает компанию Аверсагра по очистителям ряда. Шесть шеселок. шеселок. мы сделали 4 джундира, ходят, довольны. Итак, после джундира сейчас снимаем кинзы, 3700, здесь стояли наши очистители, стоят, точнее, вместе с култером. Если на джундире мы вместо култера ставили наши очистители, то тут они стоят в паре с култером. Сейчас селка загружается. Мы крепим камеру и едем снимаем работу в поле тут тоже поле тоже практически без разположенных остатков если там хоть чуть-чуть где-то валялось тут вообще пусто они тоже стоят на самый максимум подняты чтобы разгортать только там где вот собственно неровности почвы вот был более равномерный посев увы к сожалению пока что мы на этих селках не увидим как работает по пожарным остаткам, возможно, дальше, где-то там в августе поснимаем. Итак, здесь они подняли их почти на самый верх, потому что по этой почве практически нет. Но видим, где бугорки, они срабатывают. Собственно, видим ряд, который проходил очиститель ряда. Вот. Раскидал с ряда поживные остатки. Повторюсь, они подняты на самый максимум. Они практически не касаются почвы по, ров, по ровной поверхности и только вступают в работу, когда вот такие вот бугры. Видно вам не видно? Вот бугор, вот бугор. Вот почва, блин, какой аромат, чудесный, отважная почва. Вот работали чистители ряда, Здесь равномерно обалдит посев сделанный. И уже получится, бугор есть, бугор нет, а глубина все равно одинаковая посева, я имею в виду. Вот состояние. Очистители ряда на кинзе. Очистители от компании Аверсагра. Мы делали. Крутятся отлично. Ну вот состояние, вот почвы. Вот смотрите. Поживных остатков как-то нет. Не где там где-то видно. То такое несерьезно. А я также хочу напомнить еще, что наши очистители, очистители ряда от компании Аверсагра. Попадают под государственную компенсацию. Поэтому следите за новостями, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы вовремя узнавать про выход нового видео, быть первым везде. Всем больших вам урожаем. Всем пока-пока, до новых встреч.